Всем привет! Сегодня буду устанавливать сигнализацию Tomahawk 9010 на Audi 80 V4. В комплектации идет инструкция, набор проводов, 18-пиновый разъем, силовые, разъем для центрального замка. Вот датчик температуры двигателя, батарейка для пульта, кнопка Override, колодка для реле блокировки. Вот само реле блокировки стартера, датчик удара и антенна. И вот сам блок сигнализации. Два брелка. Вот такой вот основной брелок. Вот дополнительный брелок. Сирену я приобрел отдельно. Ну что, приступим к установке. Вот, друзья, подсоединил разъемы к блоку сигнализации. Все, кроме светодиода, потому что сначала я его сверху вниз протяну и потом подсоединю. С 18-пинового разъема я сразу убрал все дополнительные каналы, которые мне не нужны. Остались все только нужные провода. Синий убрал, салонное освещение, он мне не нужен. Черно-красный, зажигание 3 вроде называется, тоже мне не нужен. Дополнительная программа черно-белый не нужен. Второй дополнительный канал не нужен. Третий канал не нужен. Желто-черный дополнительный канал мне тоже не нужен. Фиолетовый, кнопка анти-хайджек, мне она тоже не нужна. Остались только основные провода. Вот эту перемычку нужно перерезать, если у вас коробка передач механика. Если автомат, то оставляем. В данном случае я буду перерезать. У меня механика. Установил антенну сюда на лобовое стекло, где она мне будет меньше всего мешаться, в самый верх. Светодиод на видном месте. И вытянул провода вот сюда. Также установил датчик удара на двойной скотч, прикрепил к кузову. Установил сирену к кузову, подсоединил массу и подсоединил к сирене серый провод от 18-пинового разъема. Сейчас буду подсоединять концевичок капота. Сюда вот его установил. К нему же идет датчик температуры двигателя. Вот датчик температуры двигателя. То есть оранжевый провод будем подсоединять к проводу концевика капота, к оранжево-серому. А вот эту клемму нам надо будет установить куда-нибудь, где у нас нагревается. Можно к блоку. Так, теперь зачистили черный провод. И теперь наматываем на клемму, на корпус самого датчика, массовый провод.
Далее заматываем все это дело изолентой. Подсоединил концевик капота. Вот оранжево-серый провод. Датчик температуры двигателя прикрутил к шпильке, которая выходит из блока. Надеюсь, сильно перегреваться здесь не будет. И также провод, который оранжевый, подсоединил тоже к проводу, который идет на концевик капота. Не смотрите, что здесь серый, это я просто добавлял, потому что провод у датчика короткий. Естественно, провода все также стяжками такими же закреплю потом. Как найти провод концевиков дверей? Есть таблица в интернете, точки подключения к Audi 80. Там указан бело-коричневый провод. Вот я нашел там бело-коричневый провод. Один конец контрольной лампы к плюсу подсоединил, а другим концом касаюсь бело-коричневого провода. Сейчас дверь закрыта. Теперь открываем. Лампа загорается. Это общий провод на все концевики дверей. Концевички дверей мне пришлось поменять, так как старые уже не контачили. Ну, их можно, конечно, отревизировать. Синий с черной полоской подсоединяем к коричневому с белой полоской. Это концевики дверей. Не забываем, что у нас на Audi концевики дверей работают от минуса, то есть замыкаются на массу. Также и багажник, и капот, и ручник. Вот где синий-красный двери плюс 12 вольт нам не нужен. Сразу его убирать. Чтобы к концевику багажника подсоединиться, короче. Здесь у нас идет коричнево-синий провод. Вот. Отвертка загорелась. При закрытии замка багажника гаснет. Провод уходит в пучок. Думал, найду его здесь, в этой колодке. Прозванивал, нифига не нашел. Скорее всего, буду проводок тянуть прямо до кнопки багажника, приматываться сюда. Оранжево-фиолетовый провод от сигнализации идет к проводу концевика ручника. Находим его в желтой колодке, которая идет в приборной панели. Подсоединяемся к коричневому с белой полоской провода. Ищем провода, которые идут на поворотнике. Включаем зажигание. Подсоединяем контрольку к массе. Включаем левый поворотник. Вот у нас в желтой колодке бело-черный. Это у нас левый поворотник. Включаем правый поворотник. Зелено-черный. Это у нас правый поворотник. К ним подсоединяем провода сигнализации. От сигнализации мы подсоединяем провода, которые написаны на габаритные огни. Их также можно к поворотникам подсоединять. Вот у нас зелено-черный с предохранителем идет и
зелено-желтый. Оба они идут с предохранителями. Подсоединяем их к нашим поворотникам. Не забываем изолировать все наши соединения. Теперь будем подсоединять сигнализацию к центральному замку. Вообще на Audi, конечно, у кого пневматика, по вот этой схеме подсоединяемся. В моей комплектации вообще не было никакого центрального замка. Я установил электрический центральный замок. Поэтому подсоединяемся по схеме негативного управления. Так, синий-черный вообще нам не нужен. Зелено-черный тоже. Нам нужно сейчас синий-серый и зелено-серый соединить вместе. И подсоединим их к массовому проводу, который идет с 18-пинового разъема. Вот. Мы подсоединим синий-серый и зелено-серый. Соединяем их вместе и подсоединяем к черному проводу. Он будет крепиться у нас на массу. Синий это у нас открывание, зеленый это закрывание. Вот они с предохранителями, синий и зеленый. Я буду подсоединяться к проводам, которые предназначены для кнопки центрального замка. Белый я уже прозвонил. Это идет у нас на закрывание. А коричневый у нас идет на открывание. Сейчас будем подсоединять провода для автозапуска. Верхний провод в колодке, он нам не нужен. Я его вытащил. На самой релюшке тоже нету верхнего контакта. Поэтому смело вытаскиваем. В схеме диод указан. На него не смотрите. Где-то он есть, где-то нету. У нас его нету. Сейчас нам нужно найти провода, которые будут подсоединяться для автозапуска в замке зажигания. Ну, красный это у нас постоянный плюс. Здесь есть два красных провода. Отвертка вот горит. Тут еще второй есть провод красный. Подсоединяемся плюс сигнализации к красному. Можете вообще где-нибудь в другом месте найти плюс. Но только к одному из них, если будете к замку подсоединяться. Далее нам нужно найти провод АЦЦ, то есть включение аксессуаров. Поворачиваем ключ. Сработало реле. Вот черно-желтый провод. Вот. Контрольная лампа загорелась. Ключ мы слегка повернули до щелчка реле. Это у нас провод аксессуаров. При этом провод зажигания гореть не должен. Вот у нас черный, это идет на зажигание. Сейчас провернем ключ. Еще. И вот загорелось. Теперь будем искать провод стартера. Так, прозваниваем красно-черный провод. Или черно-красный. Тут он тоже один, вот он. Лампа должна загореться только когда мы крутим стартером. Поворачиваем ключ в положение стартер. Вот, зажигание включили, не горит. Заводим. Ключ назад отпустили, все. Контрольная лампа не горит. Зажигания 2, провода у нас нету.
Значит, теперь что мы делаем? Провод стартера нам нужно разрезать пополам, короче. И в разрыв цепи будем подсоединять реле, которое идет с сигнализацией. Остальные провода, провод аксессуаров, просто зачищаем, приматываемся к нему. Также к плюсу зачищаем, приматываемся. Можете припаяться, либо какой-нибудь клемкой обжать, чтобы хороший контакт был. И к зажиганию тоже приматываемся. Единственное, режем провод стартера. Смотрим еще раз схему. У нас получается, где у нас реле? Вот реле. 85 и 30 контакт нам надо соединить вместе. Значит, на колодке соединяем черный провод вместе с синим. Сейчас здесь откушу черный провод, здесь зачищу и примотаюсь к синему. На провод, который уходит на стартер, мы будем подсоединять контакт 87А с колодки. Это у нас бело-синий провод. Тоже, который идет на стартер, только от ключа зажигания мы будем подсоединять вот эти два провода. Сейчас их соединю и синий-белый подсоединим на стартер от ключа. И к 86-му контакту нам надо будет подсоединить черно-желтый провод, который идет с 18-пинового разъема. Он так и указан там на реле блокировки стартера. Вот черно-желтый провод будем подсоединять к 86-му контакту. На всякий случай скидываем клемму с аккумулятора. Откусил красно-черный провод стартера. Теперь проверяем ключом. Пробуем. Все, убедились, это точно стартер. Ну, конечно, мы и так знали, так бы и не резали. Но просто так, для полной уверенности. Теперь наша задача подсоединить вот эти все провода. Теперь, чтобы удобнее было работать, мы отсоединили колодку от замка зажигания. В общем, подсоединил я к замку зажигания провода. Так, давайте по порядку. Сначала на соленоид стартера, вот, бело-синий, синий-белый и черно-желтый толстый. Синий с черным провод подсоединил к проводу стартера, который идет от замка зажигания. А красный тонкий из колодки я подсоединил к тонкому черно-желтому проводу, который выходит из основного 18-пинового разъема. Также желтый провод от сигнализации подсоединил к черному проводу замка зажигания. Этот провод зажигания. И синий провод подсоединил к... Синий провод я подсоединил к черно-желтому проводу. Это у нас АЦЦ. Плюс тоже подсоединил к замку зажигания к одному из красных проводов. Здесь два постоянных плюса. Подсоединяемся к одному из них. И черный массовый провод прикрутил к кузову. Сам блок сигнализации не знал, куда деть. Пришлось, короче, засунуть вон туда, среди проводки.
как такового места здесь больше я не знаю. Кнопку выбирать или валет, ее нужно установить в незаметном месте. Серо-черный провод — это на выход тахометра, либо на датчик давления масла. Пока я не стал подсоединять, потому что по умолчанию стоит у нас контроль двигателя по бортовой сети. Если что-то пойдет не так, то попробую подсоединиться к коммутатору, к среднему, к зеленому проводу. Это у нас импульсы с датчика холла. Так, сейчас аккумулятор подсоединю, буду пробовать. Пришлось подсоединиться к этому проводу зеленому, так как без этого провода сигнализация не видела, что машина заведена. Подсоединился к этому проводу, и все нормально, автозапуск заработал. Сейчас вам продемонстрирую. Двигатель запустили. Теперь нам нужно поднять ручник. Нажимаем на ключ. На брелке отобразилось, что двигатель запущен. Теперь в течение 30 секунд нам нужно вытащить ключ и выйти из машины и закрыть дверь. Двигатель автоматически заглох, и автомобиль закрылся. Теперь нажимаем на кнопку с ключом. Это запуск двигателя. Двигатель запустился со второй попытки. Здесь можно настраивать время работы стартера. По мне так здесь очень маленькое время работы стартера, 800 миллисекунд. Я думаю настроить его на 1200 миллисекунд, 1,2 секунды хотя бы. Здесь по умолчанию стоит контроль работы двигателя по напряжению бортовой сети. Сейчас запрограммируем контроль работы двигателя по тахометру. Включаем зажигание. Нажимаем 6 раз на кнопочку Override. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Выключаем зажигание. Теперь выбираем нужную функцию. У нас 4 раза надо нажать. 1, 2, 3, 4. Теперь нам нужно нажать на кнопочку «Багажник открыт». Это по тахометру выбираем. 3 чирпа прозвучало. Все. Сейчас автомобиль должен выйти. Вот, автомобиль вышел из режима программирования. Теперь пробуем опять запустить двигатель с пульта. Ну, для этого надо опять завести машину. Поднимаем ручник. Нажимаем ключ. Видит, что двигатель заведен. Так, теперь открываем дверь. Нам нужно ключ еще вытащить. Вот ключ нам позволил его вытащить. Хоть мы и дверь открыли. Открыли дверь. Теперь закрываем дверь. Двигатель заглох. Замки сейчас закроются. Пробуем запускать двигатель по тахометру. Показывает, замок открыт, хотя он закрыт. И у нас подсоединено к импульсам. Похоже, глюк сигнализации. Ладно, сейчас будем пробовать настраивать контроль работы двигателя по датчику давления масла.
Так, зажигание включили. Опять нажимаем 6 раз на кнопочку Override. Раз, два, три, 4, 5, 6. Выключаем зажигание. Теперь нажимаем 4 раза. Раз, два, три, 4. И у нас датчик давления масла обозначен ключом. Нажимаем на ключ. Два чирпа прозвучало. Сейчас система выйдет из режима программирования. Пробуем. Запустили, ручник подняли. Нажимаем на кнопочку. Двигатель заведен. Вытаскиваем ключ. Открываем дверь. Все. Теперь заново запускаем. Три попытки. Двигатель запустился. Еще я хочу настроить время работы стартера. Мне кажется, что 800 миллисекунд это слишком мало. У нас вот здесь есть 1200 миллисекунд, 1800. Попробуем на 1200 настроить. Здесь еще есть 3000 миллисекунд. Но в инструкции написано, что 3000 миллисекунд можно настраивать только если у вас контроль работы двигателя настроен по тахометру. Также можете ничего не менять, а оставлять контроль работы двигателя по напряжению бортовой сети. Тоже все работает. Итак, настраиваем на работу стартера на 1200 миллисекунд. Входим в режим программы, 6 раз нажимаем кнопку Override. Выключаем зажигание. Теперь нам нужно нажать 3 раза на эту же кнопочку. Раз, два, три. Теперь нажимаем на брелке значок ключ. Прозвучало 2 чирпа. Это у нас 1200 миллисекунд. Все, мы настроили. Сейчас выйдет из режима программы. Запускаем двигатель. Видите, у меня запускается двигатель чуть дольше, чем 800 миллисекунд, поэтому я настроил на 1200. Вы можете так и оставлять 800 миллисекунд. Все равно с каждой попыткой он прибавляет на 200 миллисекунд время работы стартера. Так, поднимаем ручник, нажимаем на ключ. Работа двигателя видна. Вытаскиваем ключ. Открываем дверь. Закрываем. Все. Сейчас немного подождем. Теперь пробуем запускать двигатель. Уже дольше крутит. Со второй попытки двигатель запустился. Думаю, мне этого хватит. Датчик удара регулировать очень просто. Сверху регулировка датчика первого уровня, снизу датчика второго уровня. По часовой стрелке прибавляем чувствительность, против часовой убавляем. Замок закрыт. Проверяем работоспособность датчика. Сразу зазвучал длинный сигнал. Это значит,
Нужно, наверное, убавить чувствительность. Чуть послабее ударил. Короткий сигнал. На этом установка сигнализации закончена. Всем, кому было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь. Надеюсь, кому-то помог. Всем спасибо за внимание и до свидания.